Какое прекрасное создание! О Боже, да это же богиня! Позвольте мне стать вашим слугой. Извиняюсь за дерзость, но я хочу схватить вас за сусало. О Боже, прекрасная кошка, я буду убирать какашки, я буду вас кормить. Я дам вам кровать, диван, все, что пожелаете. Только позвольте мне ухаживать за вами и быть с вами всегда.